маленький доклад, посвященный этиологическим агентам питомникового кашля. Я считаю, что эта тема весьма актуальна, так как по нашему наблюдению большинство врачей, сотрудничающих с нами клиник, придают большое значение некоторым этиологическим агентам, при этом не пренебрегают другими. При этом пренебрегают. Пренебрегают другими агентами, которые в этиологии респираторных заболеваний собак немаловажны. Респираторные заболевания собак до сих пор остаются большой проблемой для приютов и питомников, а также для владельцев животных. Несмотря на распространенность программ вакцинации против основных возбудителей, связанных с инфекционными респираторными заболеваниями собак, вспышки продолжают регистрироваться во всем мире. Иммунитет, получаемый при вакцинации, не дает полной защиты от инфекции. Респираторные заболевания, являющиеся причиной инфекционного трахеобронхита, известны также под названием питомниковый кашель, вольерный кашель и кашель собак. Одновременное инфицирование больного любыми двумя или более возбудителями питомникового кашля представляет собой значительный риск увеличения роста и распространения инфекции у восприимчивых собак. Собаки, размещенные в частных приютах питомников, зоомагазинах, клиниках ветеринарных, достоверно больше подвержены заболеванию, риску воздействия этих этиологических агентов. Кроме того, риск возникновения инфекции, в которой два или более возбудителя действуют синергически, вероятно, больше среди собак из приютов. Инфекционные заболевания характеризуются Инфекционные респираторные заболевания характеризуются контагиозностью, внезапным возникновением клинических признаков, как правило, с участием верхних дыхательных путей. Этиология инфекции – это комплекс, который включает в себя несколько вирусных и бактериальных патогенов, которые действуют поодиночке, либо синергически. Они включают в себя бордетеллез, возбудитель его бордетелла бронхисептика, параинфлюенция-вирус, возбудитель парагриппа собак, инфлюенция-вирус, возбудитель гриппа собак, респираторный коронавирус собак, чуму плотоядных, герпес-вирус собак и также микоплазма. Я намеренно поставила вопрос напротив микоплазмы, потому как это еще является недоказанным патогеном у собак. Любой из этих патогенов может являться основной причиной инфекции, но у собак часто возникает коинфекция с участием одновременно одного, двух или более возбудителей, колонизирующих верхние дыхательные пути. Исследования в США и Европе приводят доказательства, что вирусный патоген часто является основной причиной респираторных инфекций. Репликация вируса поражает аппарат дыхательных путей и аппарат ресничного эпителия, что приводит к возможности возникновения вторичной инфекции условно-патогенными бактериями, такими как клепсиелла пневмония, эшерихия коли, стафилококки, стрептококки, микоплазма, что ухудшает интенсивность и продолжительность заболевания. И наоборот. Может быть первичное инфицирование бактерий, такой как бордетелла и микоплазма, которые также разрушают аппарат ресничного эпителия, что предрасполагает пациента к вирусной инфекции. Факторы риска. Инфекционные респираторные заболевания собак – это целый комплекс сложного взаимодействия хозяина и патогена, и условия содержания определяют риск возникновения инфекции. Собачьи питомники особенно уязвимы к сочетанной инфекции. К инфекции восприимчивы собаки всех возрастов, но щенки являются более уязвимы к условно-патогенным бактериальным инфекциям. Природный иммунитет
после восстановления от инфекции трудно устанавливается, потому что инфекционные респираторные заболевания являются следствием воздействия широкого спектра патогенов, действующих в отдельности или синергически у данного пациента. Факторы риска включают в себя факторы хозяина, факторы возбудителей, факторы животноводства. К фактору хозяина относятся возраст, иммунный статус, ослабление организма и стресс. Факторы возбудителей – это вирулентность, инкубационный период, субклиническая инфекция, статус носительства, пути передачи, неполная защита с помощью вакцин, также нет вакцин против новых патогенов. К факторам животноводства относятся давка, случайное совместное смешение животных, санитария, вентиляция, хроническая влажность, стресс и неподготовленный персонал. Риск заражения инфекционных респираторных заболеваний продолжает увеличиваться, поскольку список возбудителей расширяется и последствия, которые плохо изучены, стали реальностью. Возможность коинфекции высока, что делает диагностику, лечение и профилактику более проблематичной в клиническом регулировании. Клинические признаки. Все известные респираторные патогены собак являются причиной похожих клинических признаков, которые характеризуются резкими приступами кашля и назальными истечениями. Инкубационный период всех патогенов, ассоциированных с питомниковым кашлем, составляет несколько дней. Исключение составляет чума. Приклиническое выделение происходит у всех патогенов, что означает инфицирование собаки раньше, чем появятся клинические признаки. Пролонгированный инкубационный период при чуме способствует увеличению количества пораженных собак, у которых прогрессирует ухудшение. Также и другие патогены являются причиной острого увеличения зараженных собак, особенно при гриппе и респираторном коронавирусе. Большинство собак не подвергалось воздействию этих сравнительно новых вирусов и таким образом не имеет от них какого-либо иммунитета. Эти два вируса распространяются быстро. В результате заболевает от 50 до 80% популяции собак не позднее 5-14 дней. Большинство патогенов выделяется с респираторным секретом в течение 7-10 дней. После этого выделение прекращается, и собаки становятся незаразными для других собак. Это способствует реализации карантина. Важное исключение из этого составляет бордетелла и чума. Эти два патогена выделяются от недель до месяцев, поэтому реализация карантина становится невозможной, дорогостоящей, и может произойти передача в другую группу риска. Все патогены питомникового кашля передаются прямым с контактом с респираторным секретом зараженных собак и контаминированными предметами. В дополнение, все эти патогены эффективно распространяются на расстоянии с ногами в виде аэрозоля, образование которого вызвано чиханием и кашлем. Бордетеллез. Возбудитель данного заболевания – бордетелла бронхисептика. Это аэробная грамотрицательная кокобактерия, которая была признана как основная причина респираторных заболеваний собак в 1970 году. Сегодня она считается одной из основных возбудителей инфекционных респираторных заболеваний собак и может быть критическим фактором, осложняющим одновременное заражение собак вирусными возбудителем. Часто встречается, что этот бактериальный агент является первичной причиной респираторного заболевания и приводит к умеренным признакам заболевания, которые часто характеризуются периодическим кашлем и истечениями. На поверхности бордетелла бронхисептика имеется полисахарид эндотоксина. Таким образом, ввод антигена в полисахарид мешает действию антитела против бордетелла. И это может играть важную роль в бактериальной устойчивости. Отказ согласованного направления такто-мерцательного эпителия дыхательных путей представляет критическое нарушение мукоциллярного клиренса, что, вероятно, предрасполагает хозяина к оппортунистической инфекции. Местное повреждение тканей – это результат прямого токсического действия белков, секретируемых бордетелла бронхисептика. После размножения в дыхательных путях бордетелла может ускользнуть от иммунной системы, что приводит к повреждению респираторного эпителия, ослаблению иммунного распознавания и разрушает иммунный клиренс. Один из особенных и важных эффектов этого вирулентного фактора – это способность
парализовать мукоциллярный аппарат. Все это предрасполагает пациента к условно-патогенному инфицированию нижних дыхательных путей. За последние десятилетия результаты исследований представляют понимание сложности вирулентной модели, характерной для бордетелла, и объясняют, как эти бактерии способны существовать как условные патогенные организмы в пределах верхних дыхательных путей, так и высоковирулентные возбудители. Эти данные подтверждают роль бордетелла бронхисектика как критического кофактора в патогенезе инфекционных респираторных заболеваний собак. Бордетелла может передаваться от собак кошкам. Бордетелла также регулярно выделялась из верхних дыхательных путей кошек и собак с клиническими проявлениями заболевания, так и без него. Особо важную, но слабо изученную роль представляет последствия вовлечения сопутствующих каких-либо патогенов, которые, как известно, связаны с инфекционными респираторными заболеваниями. Собачий парагрипп собак. Канин параинфлюенция вирус является одноцепочечным РНК, содержащим вирусом, принадлежащим к семейству парамиксавиридам, который имеет 7 генов, который кодирует 8 белков и тесно связан с обезьяньим вирусом 5. Из различных известных вирусов, связанных с инфекционными респираторными заболеваниями, парагрипп, возможно, имеет наибольшее значение в качестве основного дыхательного патогена. Парагрипп бывает у собак во всем мире. Как известно, является причиной остро возникающего непродолжительного, но высокотрансмиссивного кашля. Собаки, живущие в питомниках, подвергаются наибольшему риску заражения. Положительный титр антител в сыворотке крови к парагриппу собак не обязательно хорошо связан с защитой от клинического заболевания. Риск заражения коррелирует с высокой плотностью популяции собак. Экспериментальная задача показывает, что парагрипп реплицируется в первую очередь в эпителии слизистой оболочки носа, глотки, гортани, трахеи и бронхов. Там его цитологическая репликация вызывает обнажение дыхательного эпителия. Виремия бывает редко, хотя парагрипп был обнаружен в селезенке, почках и печени животных со смешанной инфекцией. Выделение вируса сохраняется только 8-10 дней. После заражения в течение этого времени возможна передача в другую группу риска с респираторным секретом восприимчивым собакам. Инфекция парагриппом характеризуется кашлем, свойственным отеку голосовых связок. Ларингит и трахеит может быть также ассоциирован с эпизодами тошноты и выделениями мокроты. При отсутствии осложнения вторичной инфекции клинические признаки разрешаются, как правило, в течение 6-14 дней от начала заболевания. Однако, как инфекция, например, бордетелла бронхисептика или другого респираторного вируса, особенно у щенков, скорее всего, достигнет высшей степени продолжительности и тяжести клинического заболевания. Вирус гриппа собак. Собачий вирус гриппа появился в Соединенных Штатах во Флориде в результате мутации вируса гриппа лошадей H3N8. Вирус вызывает лихорадку, кашель и геморрагическую пневмонию после инкубационного периода от 2 до 4 дней, но при этом имеет низкий процент летальности. Может возникать вторичная бактериальная инфекция. Выделение вируса происходит от 1 до 7 дней, иногда до 10 дней. В 2003 году вирус гриппа собак был выделен у собак из нескольких питомников грейнхаундов во Флориде, которые переживали вспышку острых респираторных заболеваний верхних дыхательных путей, особенно истечение из носа и кашель. Наличие вспышки было выявлено, по крайней мере, в 30 штатах и округе Колумбия в США, и вирус гриппа оправданно будет включен в качестве основного патогена инфекционных респираторных заболеваний собак. Вирус гриппа вызывает респираторные заболевания экспериментально зараженных собак и ассоциируется с лихорадкой, вирусной репликацией и сероконверсией. Клинические признаки варьируют от бессимптомных до мягких признаков, включающих кашель, длительностью от 2 до 3 недель. У некоторых природно инфицированных собак развиваются серьезные, угрожающие жизни заболевания нижних отделов дыхательного тракта. Размножение вируса и его выделение имеет относительно низкий уровень, который наиболее
продуктивны в первые 4 дня после заражения и, как правило, длится не более 10 дней. Выделение наблюдается также у субклинически больных собак. Респираторный коронавирус. Это РНК, содержащий вирус, который также является причиной респираторных болезней собак по всему миру. Инфицирование собачьим коронавирусом ассоциируется со вспышкой серьезного заболевания дыхательного тракта и может предрасполагать к другим бактериальным и вирусным инфекциям. Но также респираторный коронавирус может быть и первичным патогеном. Коронавирусы сейчас классифицируются по меньшей мере на 3 группы. 4-я группа находится в данный момент на рассмотрении и включает в себя причину тяжелого острого респираторного синдрома человека, так называемый торс-коронавирус. Коронавирусы были выделены у собак, их классифицировали в группу 1 и 2 коронавирусов. В 2003 году группа 2 коронавируса, близко родственна генетически отличающаяся от бычьего коронавируса, была выделена у домашних собак в центре Соединенного Королевства. Вирус был дифференцирован из группы 1 кишечного коронавируса собак. Респираторный коронавирус впоследствии был выделен с верхних дыхательных путей у домашних собак Японии. Сероэпидемиологические и генетические данные по респираторным коронавирусной инфекции собак были зарегистрированы также в Италии, Греции, Японии, США, Новой Зеландии и Канаде. Однако ретроспективные исследования предполагают вероятность того, что респираторный коронавирус присутствовал у собак Северной Америки с 1996 года. Было предложено сезонное возникновение данной инфекции, при котором считается, что риск заражения более велик в зимний период, нежели летом. Серопозитивные собаки по респираторному коронавирусу были выявлены в нескольких странах. Однако сероположительность собак не всегда коррелировала с клиническими заболеваниями дыхательных путей. В настоящее время нет прямых доказательств, что респираторный коронавирус является основным патогеном инфекционных респираторных заболеваний собак. Вполне вероятно, что респираторный коронавирус, инфекция, как и парагрипп и аденовирус 2 типа, сопровождается передачей непосредственным контактом с инфицированными выделениями. После короткого инкубационного периода клинические признаки, характерные для инфекционных респираторных заболеваний собак, если они есть, включают кашель, назальные истечения, иногда бывает потеря аппетита. У естественно зараженных собак вирус часто определяется в полости носа, миндалинах, трахеи и менее вероятно может быть извлечен из легких и бронхиальных лимфатических узлов. Исследования этиологии респираторных заболеваний, в которых установлены собаки с респираторным коронавирусом, также были найдены собаки с коинфекцией и другими респираторными патогенами, такими как бордетелла бронхисептика и парагрипп собак. Хотя респираторный коронавирус считается очень заразным и может быть выделен у естественно инфицированных собак с инфекционными респираторными заболеваниями. У собак с неосложненной инфекцией, по-видимому, развивается субклиническое либо легкое заболевание. В естественных условиях коинфекции или особенности хозяина могут отвечать за способность коронавируса вызывать клиническое заболевание, однако необходимы дальнейшие исследования, чтобы подтвердить это подозрение. Аденовироз. Аденовирус 2 типа – это ДНК, содержащий вирус семейства аденовириды, который также может являться причиной острого инфекционного ларингита у собак и характеризуется острым началом кашля. Заболевание может протекать в бессимптомной, легкой и неосложненной форме. Собаки, у которых не сделаны прививки против аденовируса, являются особо восприимчивыми к инфекции аденовируса 1-2 типа. Как известно, аденовирус инфицирует дыхательные эпителии, вызывает респираторные симптомы, особенно кашель. Однако аденовирус 2 типа является преобладающим аденовирусом, обнаруженным у собак с инфекционными респираторными заболеваниями во всем мире, даже среди собак, которых были вакцинированы против аденовируса аденовироза. Несмотря на вакцинацию домашних собак, дикие собачьи могут служить резервуаром. После ортоназальной передачи вирус размножается в поверхностном эпителии, носовой полости, глотке, тонзиллярных криптах и бокаловидных клетках трахеи.
Аденовирус второго типа не ограничивается верхними дыхательными путями, потому что он также может инфицировать нересничатые клетки бронха второго порядка и альвеолярные клетки. Пик вирусного размножения составляет от 3 до 6 дней после заражения, затем снижается пропорционально с увеличением местных антител. К 9 дням вирус уже не может быть изолирован. Более опасные респираторные поражения, ассоциированные с аденовирусом второго типа, централизуются в дистальных дыхательных путях. Смертность, связанная с тяжелой пневмонией, наблюдается при инфицировании щенков 4-недельного возраста или моложе. Клинические проявления, связанные с аденовирусом второго типа, ухудшаются, когда возникает бактериальная или вирусная коинфекция. Вирус чумы плотоядных. Это другая важная причина возникновения питомникового кашля. Это РНК-содержащий вирус, ассоциированный с вирусным инфицированием многих тканей, не только респираторного эпителия, что часто является причиной смертности многих собак, либо эвтаназии. Таким образом, только вирус чумы плотоядных, как патоген инфекционных респираторных заболеваний, является причиной системной инфекции. Репликация происходит в эпителиальных клетках респираторного тракта, желудочно-кишечного тракта, в почечных канальцах, в мочевом пузыре, глазах, центральной нервной системе, коже и зубной эмали. Первоначальные клинические признаки включают в себя обильные выделения, кашель, имитация инфекции как при дыхательных патогенах, инфекционных респираторных заболеваний собак. У некоторых собак может развиваться, может быть рвота и диарея, может быть развитие приступов миоклонуса. У многих собак развивается гиперкератоз носового зеркала и подушечек лап. У щенков эмаль становится хрупкой, появляются дырки и возникает ее разрушение и окрашивание. Чума плотоядных – это мультиорганная инфекция, и вирус присутствует в респираторном секрете калия, моче, слюне, слезах и даже коже. Инфекция чумы плотоядных может привести к дыхательным признакам, которые неотличимы от других причин инфекционных респираторных заболеваний, особенно во время раннего уровня инфицирования. Тем не менее, дыхательные пути не являются основной целью для вируса чумы плотоядных. Инфекция очень восприимчивых собак прогрессирует системную, что приводит к смерти. Хотя вирус чумы плотоядных можно считать существенным патогеном в патогенезе инфекционных респираторных заболеваний, но он не рассматривается как основной агент. Герпес-вирус собак. Значение герпес-вируса собак в случае возникновения инфекционных респираторных заболеваний плохо изучено, но есть документация, в которой герпес-вирус является потенциальной причиной заболевания глаз. Герпес-вирус собак чаще всего причастен к серьезной системной инфекции щенков до 2-недельного возраста. В результате происходит гибель. У взрослых собак инфекция чаще всего латентная или бессимптомная. Однако острый или реактивный герпес-вирус может являться причиной признаков ринита и фарингита. Герпес-вирус был выделен из смывов с глаз у собак с конъюнктивитом. Есть свидетельство, что герпес-вирусная инфекция была выявлена в образцах легких и трахеи, взятых у собак, расположенных в центре для животных отказников. Серологические исследования с участием собак, питомников и домашних собак свидетельствуют о относительно большой распространенности заболевания. Тем не менее, рецидив латентной герпес-вирусной инфекции может привести к периодическому выделению вируса после физиологического или фармакологического стресса. Таким образом, роль герпес-вируса в этиологии питомникового кашля спорная. Однако внутрибольничная вспышка респираторных заболеваний собак, которая произошла у пациентов ветеринарной больницы, где большинство из пострадавших собак получали различные иммуносупрессивные процедуры, включая глюкокортикоиды, химиотерапию, оперативное вмешательство и облучение. Эта вспышка объяснялась только герпес-вирусом собак. Микоплазмоз. Микоплазма – это бактерии, которые не имеют традиционной клеточной стенки. Микоплазма рассматривается как нормальная флора дыхательного тракта собак, но изредка изоляты из нижних дыхательных путей могут являться патогенами.
Микоплазма как первичный патоген ассоциирована с заболеванием нижних дыхательных путей у собак, и это может быть микоплазма цинос. В Соединенном Королевстве микоплазма цинос ассоциирована со значительной бронхопневмонией щенков. Также микоплазму цинос связывают с умеренным респираторным заболеванием собак. Были выделены и другие виды микоплазм с респираторного тракта собак. Они включают в себя микоплазма канис, микоплазма бовигениталиум, микоплазма филиминутум, микоплазма гатаи и микоплазма спуманс. Но эти микоплазмы не ассоциировались с заболеваниями нижних дыхательных путей. Роль в качестве основных респираторных инфекций является неопределенной, так как эти организмы были выделены из дыхательных путей собак с пневмонией от клинически здоровых собак. В отличие от бордетелла бронхисептика, микоплазмы колонизируют как мерцательные эпителии, так и нересничатые эпителии. И их наиболее легко найти в нижних отделах дыхательных путей. Одновременно с клиническим заболеванием и без него. После колонизации в эпителии дыхательных путей наступает хроническое выделение длительностью, скорее всего, в несколько месяцев. Разумно предположить, что присутствие активной бордетелла бронхисептика инфекции и коинфекция с любой микоплазмой может привести к значительному серьезному клиническому заболеванию. Большинство бактерий, выделенных у собак с признаками инфекционных респираторных заболеваний, считаются условно-патогенными инфекциями с участием одного или комбинации синантропных организмов. Есть ограниченный ряд докладов, описывающих острое начало респираторных признаков у собак, вызванных стрептококкус экви, подвид зоопидемикус. Клинические проявления включали в себя влажный кашель, выделение из носа, лихорадку, одышку, анорексию и вялость. Как было сообщено, зафиксировано несколько смертельных случаев. Были документированы результаты вскрытия каждой из вспышек. Результатами были бронхопневмония и сепсис. Стрептококкус экви, подвид зоопидемикус, был выделен из крови, легких и других органов пострадавших собак. Ни один из случаев не был подтвержден на парагрипп собак, аденовирус 1-2 типа и респираторный коронавирус. Не сообщалось и о коинфекции бордетелла бронхисептика. Хотя патогенез описанных выше вспышек не был характерным, полученные данные вызывают озабоченность о важности стрептококкус экви, подвид зоопидемикус, в спектре патогенов, связанных с инфекционными респираторными заболеваниями. Диагностика. Диагноз ни на одну из вышеперечисленных инфекций не может базироваться на основании клинических признаков, так как признаки похожи и не специфичны. Диагноз ставится комплексно. Мы собираем полный анамнез жизни, то есть условия содержания, условия кормления животного, наличие вакцинации и история о том, как животное попало к владельцу из питомника или из приюта, подобрано ли на улице. Анамнез болезни. Мы выясняем, какие симптомы наблюдает владелец дома, наличие симптомов у других животных, проживающих вместе, если таковые имеются, и наличие сопутствующих заболеваний у данного пациента, которые были ранее диагностированы. Данный осмотр включает в себя полный физикальный осмотр, термометрию и, конечно же, данные аскультации. К инструментальным исследованиям относится рентгенография и лабораторные исследования, которые включают в себя клинический биохимический профиль крови. Из более специфических исследований на этиологический агент питомникового кашля это цитологическое исследование материала бронхоскопии, бактериологическая культура материала бронхоскопии, ПЦР-диагностика и серология. Идеальным образцом это, конечно, является материал бронхоскопии. Отбор образцов. Для цитологии бактериальной культуры получают образцы с дыхательных путей, транстрахеальные и эндотрахеальные смывы, также бронхоальвеолярный лаваш. Носовые, оральные, ротоглоточные, носоглоточные мазки не рекомендованы для исследования бактериологической культуры, так как они дают рост нормальной дыхательной флоры, что составляет трудность для определения основного возбудителя болезни. После отбора проб цитологическое исследование должно быть проведено максимально быстро, в идеале в течение нескольких часов, чтобы избежать разрушения клеток.
И в заключение всему хочется сказать, дорогие коллеги, что все-таки лучшее лечение – это профилактика. Извините, еще у меня тут приведена небольшая статистика. В период с июля 2014 года по респираторным заболеваниям собак, клиник, которые нам сдавали, было происследовано 77 собак на микоплазмоз, 56 из которых были положительные, что составляет 72,7%. На бордотелез было исследовано 81 собака, 8 из них были положительны, что составляет 9,9%. На аденовирус второго типа было исследовано 68 собак, ни одна из собак не была положительной, что составляет 0%. На парагрипп было исследовано 60 собак, 13 из которых были положительны, что составляет 21,7%. На чуму за этот период было исследовано 13 собак, одна из них была положительная, что составляет 7,8%. И на собачий герпес, вирусную инфекцию, было исследовано 9 собак, ни одна из собак исследованных не была положительной. Также было исследовано 89 собак, как минимум хотя бы на 2 инфекции. И 11 из этих собак имели коинфекцию, что составляет 12,4%. И все эти собаки, как правило, были положительны на микоплазмоз. Также хочется добавить, что аденовирус второго типа не был ни разу обнаружен в нашей лаборатории вообще за весь период ее существования. Спасибо за внимание.